Друзья, всех приветствую. Хотел вам показать очередной завершенный нами объект в ЖК «Легенда героев». Здесь уже наши заказчики живут. И я хотел вам показать основные моменты и вообще, что мы здесь сделали, что привнесли в данный ремонт. Это у нас прихожая. На полу у нас везде кварц-свинил по всему контуру, без порожков. Укладка у нас в разбежку, мы это делаем стандартно во всех ремонтах. Здесь у нас спальня. Вот такую подсветочку мы еще сделали закарнизную. Плинтуса у нас везде МДФ. Стены у нас обои под покраску. Здесь такая гардеробная. Я скажу, вместительная достаточно. Вот такая вот прихожая. В ЖК «Легенда героев» установлены умные домофоны. Здесь можно посмотреть во дворе, если дети играют в футбол, на площадке или подъезд. Очень сделано грамотно. Застройщик здесь постарался в этом плане. Дальше мы идем по длинному коридору. Обои у нас здесь под покраску с текстуркой. Я их всегда всем рекомендую. Они антивандальные и в глаза не бросаются. То есть при повреждении этого не будет видно, в отличие от стен под покраску. Их легко перекрасить. Вот такая у нас кухня получается. Здесь сделали тоже скрытую подсветку закарнизную. Кухня у нас приличная, 25 квадратных метров, с датчиком сенсорным, с подсветочкой, смотрится шикарно. Здесь у нас мы везде все вывели в ноль, чтобы стеночки у нас шли без перепадов. Санузел. Здесь, когда шел ремонт, мы все подрасчитали, сделали, чтобы у нас ванная и туалет был один уровень. Полы мы шлифовали. Где-то мы подровняли, и в итоге получился вот такой ровный пол, без перепадов. И сделали нишу. Здесь у нас получается в этом правом отсеке полочки для хранения. Здесь у нас коллекторный узел. Мы специально его отвели в левую зону, чтобы у нас было много пространства. Также установлены датчики защиты от протечек Нептун. Под каждой мокрой точкой стоит датчик. Также хочу обратить внимание, что по периметру у нас здесь пройден специальный герметик в цвет затирки, практически его незаметно, то есть смотрится все аккуратно. Также хочу обратить внимание на наличники и на плинтуса. Плинтуса сделаны с заглушечками. Все запилы у нас ровные, ровно, аккуратненько сделано. Делаем это мы на всех объектах, так скажем, наш стандарт. Переходим в ванну. Здесь тоже у нас все одним контуром. Ванна чугунная. Такая вот ниша с полочками. Полочки у нас сделаны из керамогранита, запилены под 45 градусов. Углы все пройдены у нас герметиком. И обратите внимание на работу подрезки к чугунной ванне и плитке. Ровная подрезка, ровно у нас идет везде силикончик. Сделано очень аккуратно. Здесь у нас две плитки на магнитах для доступа к сифону. Вот такая у нас тумба с раковиной. И интересное зеркало на датчике движения тоже. Не надо нажимать пальцами, чтобы не было отпечатков. Провели, смахнули, зеркало выключилось, включилось. Тоже очень удобно. Переделали мы вентиляцию, вывели мы ее на потолок. И проходная у нас вентиляция идет в туалет через вот эту перегородку. Напрямую к вентшафту. Здесь у нас вентилятор. То есть вот эта вентшафта у нас проведена вентиляция в ванную по потолку. И здесь сделана интересная вот ниша. Соответственно, у нас ванна 1,70 м, полочки и вот такая вот ниша, тоже для вещей, для всякого, так скажем, барахла. Но зато ничего не видно, все аккуратненько смотрится. Электрический полотенцесушитель стандартный с таймером. Вот. Поэтому, если вам нужен хороший ремонт, аккуратный, качественный, обращайтесь, звоните, сделаем вам. Только звоните заранее, у нас сроки наперед, бронь делается за несколько месяцев. Все, спасибо за внимание.